Меня мало или я намешан. Печка будет дуть холодом, а мотор может перегреться. Хочешь, чтобы мотор пережил морозы? Не гадай. Проверь масло, уровень, вязкость и срок. Если масло не по допуску и загустело, утром будет не запуск, а лотерея. Подбирай по допуску вязкости, а не как у соседа. Тормозная жидкость впитывает воду, педаль может стать ватной. Проверь состояние и меняй по регламенту. Скрипит? Тогда используй многофункциональную смазку. И зимой все будет открываться без проблем.